12 листопада місто Жовті Води відзначило сторіччя з дня народження почесного громадянина, засновника історичного музею Юхима Ілліча Пригожина. В музеї в цей день зібрались друзі, учні, колеги і соратники Юхима Ілліча, якого вже 15 років немає на цім світі, а його справи живуть. І понині. Жовтим водам справді пощастило, що такий світлий, розумний і талановитий чоловік жив і творив в нашому місті. Така думка була головною у кожному виступі. Було що згадати колишній директорці музею Ельвірі Корянівій, яка разом з Юхимом Пригожиним збирала експонати та відкривала історичний музей у травні 1985 року. Он тогда и создавал историю города нашего, он писал стихи. Он окружал себя друзьями. вот к нему постоянно тянулись люди. но причем он видел во многих таланты. И вот такими талантливыми людьми и строился наш музей. У 80-ті роки головним архітектором міста Жовті Води працював Юрій Кривоносов, якому є що згадати про спільну працю з Юхимом Пригожиним. Я пам'ятаю, як руководителя він не руководив в такому обичому темповому нажимі. Він заінтересовував, увлікав. Його ця енергія, його ентузіазм зажигав людей, і люди працювали действительно не покладаючи руку. Вот мой жизненный опыт, мои наблюдения подсказывают, что чем выше человек интеллектуально, тем он проще в быту, тем он добрее, тем он радушнее. Вот таким был Ефим Ильич Пригожин. Я, ну скажем, был в числе определенной группы людей, которые бывали у него дома. Вот эта изюминка происходила таким образом. Собиралась молодежь. Вот. Совершенно на безпривізному положенні пирог, они садились, чайовничали и і о высоком. це було очень приятно. у далекі 80-ті роки геолог шахти віктор яковлюв вчився у пригожина улюбленій справі ремонту старовинних годинників Я вошел в дом Ефима Ильича 33 года назад. Сейчас вспоминаю, как это давно было. Вошел раз и навсегда до самого конца. Вот он якобы пришел познакомиться, часы отремонтировать. Он говорит, хочешь, я тебя научу ремонтировать? Хочу. Садись, я проверю, от у тебя руки растут. Сажает за свой стол, дает инструменты, парочку тестов, пойдет будешь ходить ко мне на уроки два раза в неделю после работы. Я только начал работать на шахте, вот в шахты иду, к нему захожу, дает работу домашнюю. В следующий раз ты приходишь, рассказываешь, что ты сделал. И вот пока я работаю за столом за его, собирается изюминка за большим столом, вот пьют чай, читают стихи, рисуют даже. У меня столько было свободно. У него дом был даже трудно назвать, как это назвать правильно, не клуб по интересам. Ну, это туда входили все. Беспрерывно звонил телефон, входили в дверь соседи, подружки. Горняк он был совершенно великолепный. Кто не знает, я могу это засвидетельствовать, он был талантливый Горняк. Он умел брать руду, умел хитро подходить, вынимать ее, он мне это все рассказывал. И офицер он был великолепный. По, по жизни исключительно смелый человек. Он не боялся никаких кабинетов, никаких регалий, погон. Для него этого не имело никакого значения, он ходил в любую дверь. Но все-таки самое главное, наиглавнейшее, это вот доброта его души. Он настолько был интеллигентен внутренне, и это он прививал своим деткам. І ті, хто з ним общався, це тащив постоянно Магнетизм його душі і доброту, і силу його душі. Про різноманітність інтересів легендарного Пригожина говорять і вірші, які він писав, а також вчив дітей складати віршовані рядки поетичні студії Ізюмінка. У Atlation Тетяни чистий табір, без ізяни, з'яни ні не троєк, ні четверок, тільки круглі п'ятерки. Если тройка, это значит, весь урок Татьяна плачет. Вот плачет мощница, хитрая притворщица. Как учитель рассердился, на Татьяну напустился. Хватит слезы лить рекой, помолчал, махнул рукой. Зачеркнул в журнале тройку и исправил на пятерку. Ну а если тройка снова, ну и что же тут такого? Вновь она скандал устроит, это ничего не стоит. <плес> Завжди буде слугувати людям книга до сторіччя міста. Її перше видання організував і частково написав Невтомний Юхим Пригожин. А ось і наше інтерв'ю з Юхимом Іллечем, яке МСТ знімала більше 20 років тому. Ефимилеч, я знаю, что к столетию города проводится очень большая работа, и в частности вам и вы пишете историю города. Вот скажите, какие разделы в этой книге и что это будет за книга? Ну, это, во-первых, будет книга о современном нашем городе угу. и исторический очерк. То есть и история, и современность. Да, да история и современность. Значит, в историческом очерке мы начинаем от дикого поля и битвы украинских казаков за освобождение Украины. Я могу сказать, что я написал вот эту историю за 4, го... 4 месяца. А фактически могу сказать, что я работаю над ней 10 лет. Потому что мы начали работать над этим вопросом тогда, когда создавали музей. Главной своей задачей я оставлю показать вот тех хороших, талантливых и увлеченных людей, которые все это создавали, то, что мы видим. Этот великолепный город, который фактически вырос за каких-нибудь 40 лет. Представляю, какой тогда был энтузиазм. Вы же приехали, когда город строился, да? Да, этого не отнять, конечно. К сожалению, сейчас мы все этого были нет. патриотами. Нет, да. Вы знаете, что я считаю, что сейчас нет объединяющей идеи. Во имя чего, да? Во имя чего, да. Она не сформулирована. И поэтому пока ее не будет, энтузиазм не будет. Будет погода за, погоня за наживой только. Все знают эту книгу и обязательно, я думаю, хоть один раз в жизни, но каждый желтоводец и гости нашего города видели эту книгу, держали ее в руках. Называется она «Желтым годом 100», но также все знают маленький небольшой нюанс. Как я уже говорила, нашему городу дали статус только в 1957 году. А в 1897 году начались, началась добыча железной руды, и к столетию начала рудничных работ выпустили вот эту книжку «Желтым годом 100». Это поистине уникальная книга, Сейчас до сих пор, если нужно написать студентам какие-то курсовые или какие-то доклады, рефераты, к нам приходят и школьники, и студенты, они просят эту книгу. Здесь очень много материала, здесь собран уникальный материал, и над этой книгой работало большое количество людей, и это действительно был колоссальный труд еще в то год, в те годы собрать очень много материала, хорошего, интересного материала а также еще выпустить такую замечательную книгу. И как только там какие-то проблемы, э, всегда приходил электрик и говорил, скажите спасибо Пригожину, что у вас хоть такая сигнализация есть. А если бы он не выходил, говорит, у вас бы вообще никакой бы не было. То же самое рассказывали за вот этот вот шахтный погрузчик, который рядом. Что он пошел к приемную к директору шахты, сел и сказал, я не выйду, пока музею не дадут этот шахтный погрузчик. Ну, помогали очень, я сейчас э, на Лидию Васильевну смотрю, мне попались недавно документы, когда Лидия Васильевна Кочер была секретарем исполкома, то э, покупали для музея картины, та картина, которая висит, сирко, это все было куплено за полторы тысячи рублей для музея. Ну и сейчас тоже музею помогают, вот э, у нас увидели новый зал, отремонтированный, Абсолютно, вот новые-новые с иголочки. Сейчас мы проводим сигнализацию пожарную, проводим сигнализацию новую охранную и вот-вот-вот на днях начнем ремонтировать крышу. Спасибо большое! что вы цените наших, наших аматоров, наше искусство. Ну, я хочу еще добавить, кто помнит, что Ефим Ильич Пригожин много лет возглавлял ЦНИЛА, у него много есть научных работ, он лауреат Ленинской премии. А вечер у музея 12 листопада 2014 року закінчився ось такими правдивыми словами. Ефим Ильич не зря, видимо, одно из самых любимых его увлечений были часы. И что такое часы? Часы — это время. Время — это вечность. А вечность — это память. И большое спасибо работникам нашего музея, создателям его и тех, кто сейчас работает в музее, то, что они стоят на страже этой нашей памяти. Пока они так относятся к этому, мы будем помнить, І сколько ми будемо жити, скільки буде существувати жбори, столько буде существовать пам'ять, столько буде жити і мілічити Пригожин. Пісні минулих років, вірші Віляра та класичні мелодії виконували місцеві артисти, учні та вчителі 10-ї школи, а також викладачі музичної школи. С дорогой, тропою, я рядом с тобой иду. И счастливый что Бог в том сердце моем, С кем рядом, любимый, не И счастливый что Бог в том